Басня об отважном мышонке. Закрытый бар, давно за полночь, уже и выпивохи спят, и лишь мышиной норки немочь, там несколько мышей шуршат. Усы из норки показались, потом и нос. Смертельный риск. Кота не видно, убеждались, мышиной раздается писк. Мышонок добежал до стойки и кружечку пивка принял. По весь опор он мчался бойко, ведь он кота переиграл. С пивком уже повеселее, а где-то там и виски есть. А он и держится смелее, с пивком его взыграла честь. Идет назад, и вот уж виски подтягивает не спеша. До норки путь его не близкий, чего гонять туда-сюда. Он посидел и оглянулся. Но где же кот? Ну нет кота. Мышонок смачно потянулся и водочки плеснул тогда. А вот и сыр. Им закусил он и размышляет не спеша. Понятно, кот, конечно, сила, даже чертовски хороша. Он водочки еще немножко принял, на бицепс посмотрел. Куда-то спрятался Васюха. Укрылся, сволочь. Уцелел. Ну что же, подождать придется. Конец паршивому коту. Он подождет. Ему не имется. И он прикончит сволоту.